Всем привет, Белочка кушает. Цветочки надо полить. Потом уберу. Лето продолжается. Очень сильный дождь. Прям очень. Красота. Красота. Пошлите дальше искать. Ага. Отсюда начнем. Потом он там вдоль дороги, вдоль забора. Да. Мы искали опята, которые росли у нас на поляне. Искали, набрали маленькую чашечку, конечно, и решили поискать на другой поляне, на которой мы искали вчера. Они вчера, Кстати, нашли немного. эту траву скосили, они, наверное, теперь плохо будут расти. Нет, они обычно в траве растут. Ну, там я Высокой. только крупные цветы. Грибов пока не находилось, но все-таки надежды были. Где грибы, где грибы? Как холодно. Осень, что ли, уже наступает. Кошмар. Да, сегодня 13 августа, сегодня прям очень холодно. Ну вот вчера там было много грибов. Вы что, грибы нашли? Нашли один гриб. А. Кошмар, как холодно. Сено было, и вокруг сена, наверное, много было. Ага. Раньше вокруг сена на улице у нас росли грибы тоже. Это если что, спать хочу. А это было еще утро.
искали. В принципе, у меня уже пропадали надежды, что мы найдем на этой поляне грибы. Ага. Моросил мелкий дождь. А. Ой. Ну где тут, а тут. Вот это, А здесь вот та яма. может, выйдет. Завтра посмотрим. Да. Пушок, привет! Пушок! Не валяйся, трава мокрая, заболеешь, Пух! Ты че валяешься, а? Я не могу. Одну машину. Встань, Пух, не валяйся. Иди. Понятно. Надо лестницу убрать. Короче, с телефона. Можно и поворачивать с телефона дистанционно. Можно вверх-вниз. По бокам можно смотреть там. Два объектива, все она смотрит, снимает. Ночью тоже снимает. Приходит уведомление, когда движение, кто-то шевелится или кто ходит. Вот, все записывает круглосуточно. Можно посмотреть. Можно отдельное время. Там она по 5 минут записывает куски. И там все вместе. Можно посмотреть там это, что было в это время, что было в то время. 3 часа ночи, 2 часа утра. Ой, то есть, вы поняли. Вот. И это. Там, где просто время, где движение, там все есть. Записывается. Короче, удобная штука. Она мне еще в декабре пришла с Джума. Мы ее не могли подключить, а вот вчера подключили. Это по Wi-Fi там, короче, я свою точку доступа раздал, она ко мне подключилась. А это было наоборот, что я к ее точке подключался, приложение с интернетом, видимо, оно не работало. Там удлинитель, там включено, там блок, все там есть. Пушок, тебя камера снимает. Сейчас. Ой, сейчас, подождите. Где? Вот я машу. Опускаю руку. Вот Пух сидит. Сейчас. Нужно управлять повыше, пониже.
Смотрите, что я буду делать. Вот сейчас я веду запись своего экрана телефона. И просто вот что можно делать. Панель управления, вот эту с телефона я вырезал. Ну, просто зачем ее снимать? Я машу. Ну, короче, понятно. Здравствуйте! Хочу провести эксперимент. Видит ли меня камера через окно сарая? А я уже зашел сейчас. Не знаю.